команды, как если бы ошибки не происходило. Если параметр NoError не задан, то при возникновении ошибки работа программы Diskpart завершится и будет выдан код ошибки. Чередующиеся тома. Чередующиеся тома создаются путем объединения свободного места на нескольких дисках в один большой логический том. Чередующимися томами используется технология RAID 0, распределяющая данные на несколько дисков 64 килобайтными блоками. На чередующихся дисках данные распределены на 64 килобайтные блоки, которые размещаются на дисках в том же порядке, что и на составных томах. В чередующихся наборах каждый файл распределяется по блокам сразу между несколькими дисками, в результате чего запись на эти диски выполняется практически одновременно. Несмотря на отсутствие отказоустойчивости, чередующиеся тома обеспечивают наибольшее быстродействие из всех стратегий Windows по управлению дисками, а также производительность ввода-вывода посредством передачи запросов ввода-вывода на все диски сразу. Например, чередующиеся тома обеспечивают наибольшее быстродействие в следующих случаях: чтение из больших баз данных или запись в них, сбор данных из внешних источников при очень высокой скорости передачи, загрузка образов программы, библиотек динамической компоновки DLL и библиотек времени исполнения. Создание чередующегося тома. Одним из путей управления дисками на сервере является использование динамических томов. Примером тому может служить увеличение быстродействия доступа к большим массивам данных, применяя технологию чередующихся дисков. Для того, чтобы создать чередующийся том с помощью Disk Management, в оснастке Disk Management кликните правой клавишей неразмеченное пространство или простой том на динамическом диске и выберите новый том. В мастере создания томов укажите Striped чередующийся и следуйте дальнейшим инструкциям мастера. Чтобы создать чередующийся том, командной утилитой Diskpart в командной строке программы Diskpart просмотрите список существующих дисков командой listDisk, отметьте нужный диск командой selectDisk, далее наберите create volume stripe size равно размер в мегабайтах, диск равно объем в мегабайтах, который том будет занимать на каждом диске. Если размер не задан, новый том занимает все свободное место на самом маленьком диске и равный объем на каждом последующем диске. Значение диск указывает на динамические диски, на которых создается том. Объем, равный значению sizeScan, выделяется на каждом диске. Практическая работа. Создание томов. В этой практической работе вам предстоит создать простой, расширенный, составной и чередующийся тома. Тема. Импортирование чужих дисков. Вы можете перемещать диски между компьютерами или заменять диски в системе с помощью импортирования. Диски считаются чужими до тех пор, пока они будут импортированы в систему. Для управления такими чужими дисками вы должны знать их характеристики и что происходит, когда диски импортированы неправильно. В этом разделе вы узнаете характеристики чужих дисков, что происходит с дисками в состоянии не подключен, и также о процессе импортирования и реактивации дисков. Чужой диск. Когда вы перемещаете диск с одного компьютера на другой, Windows Server 2003 автоматически помечает диск как чужой. Когда Disk Management показывает такое состояние диска, необходимо провести импорт диска в систему. Диски могут быть перемещены в компьютер Windows Server 2003 с любых других компьютеров под управлением Windows систем. При перемещении и импортировании набора томов, состоящих из нескольких дисков, конфигурация и содержимое этих томов остается в сохранности. Данные на простых томах также будут сохранены после обновления информации о дисках. Неотказоустойчивые тома, состоящие из нескольких дисков, при частичном перемещении отключаются. Оставшиеся их части на другом компьютере также не функционируют. Для использования таких наборов томов необходимо либо удалить эти тома и создать новые, либо закончить импортирование дисков. После импортирования полного набора томов их конфигурация и содержимое остается также в целости и сохранности.
Если во время импортирования происходит какая-либо ошибка, диски помечаются как чужие, информация о конфигурации динамических дисков хранится на самих дисках, так что система, не имея полной информации о дисках, считает их чужеродными. Например, если не все диски из составного или чередующегося набора томов были импортированы в систему, все они помечаются как чужие. С другой проблемой можно столкнуться, если, например, только один из двух дисков зеркального набора перемещается на другой компьютер. Если данные на уже перемещенном диске изменяются, то при перемещении второго диска они будут различаться. Поэтому рекомендуется наборы томов перемещать только в полном составе. Группы дисков, перемещаемых с одного компьютера на другой, сохраняют свою конфигурацию группы и на другом компьютере. Тогда в начале диск менеджмент показывает всю группу как чужую, так же как каждый отдельный диск из группы. Такой статус диска сохраняется до тех пор, пока вся группа целиком не будет импортирована в данную систему. Для импортирования дисков используется функция импорта чужих дисков. Отключенные диски. Оффлайн. Физический диск может быть показан в состоянии отключен, когда динамические диски на нем недоступны. Данные на таком диске могут быть повреждены или периодически недоступны. Статус отключен, оффлайн, может быть и при неуспешной попытке импорта чужих дисков. В состоянии оффлайн могут быть показаны только динамические диски. При изъятии или отключении динамического диска из системы, система сохраняет информацию об этом диске и показывает его в диск менеджмент как потерян или missing. Удалить такую запись можно, воспользовавшись командой удаления диска. При этом статус диска потерян, missing, больше не отображается в диск менеджмент. После перемещения диска на компьютер необходимо выполнить команду «Повторить сканирование дисков» Rescan Disks. Диск в диск менеджмент показывается как Dynamic Foreign, динамический чужой. После реактивации или повторного сканирования дисков статус диска должен измениться на онлайн, подключен. Более подробную информацию о разрешении проблем с дисками смотрите в документе Appendix C Foreign Disks Volume Status in Disk Management на компакт-диске с материалами слушателя. Импортирование чужих дисков. Если вы переместили диск с одного компьютера на другой, воспользуйтесь следующей инструкцией для удаления или восстановления диска. В Disk Management правой клавишей кликните «Диск» и выберите команду Remove Disk для удаления. Базовые диски этого не требуют. Если диск является внешним или внутренним с возможностью горячей замены, отключите его. Если диск внутренний, отключите компьютер, а затем диск. Для удаления дисков командной утилиты DiskPart войдите в командной строке в команду DiskPart, просмотрите список дисков команды LiftDisk, наберите remove letter равно буква диска или mount, точка монтирования, или all для всех, dismount, no error. Если диск является внешним или внутренним с возможностью горячей замены, отключите его. Если диск внутренний, отключите компьютер, а затем диск. Для импортирования диска с помощью Disk Management подключите диск. Следуйте шагам мастера по установке нового оборудования. Если мастер не запускается сам, в панели управления кликните меню Add Hardware. Для импортирования диска в командной утилите DiskPart войдите в командной строке в DiskPart, наберите List Disk для просмотра списка имеющихся дисков. Выберите новый установленный диск командой Select Disk и укажите команду Import No Error. Реактивация отключенного диска. Если диск в Disk Management показан как потерян, то есть missing, для начала убедитесь, что подключено питание диска, а затем в Disk Management правой клавишей укажите диск, показанный как missing, и выберите Reactivate Disk. Практическая работа. Импортирование чужого диска. В этой практической работе вам предстоит импортировать чужой диск. Лабораторная работа. Управление дисками.
В этой лабораторной работе вам предстоит монтировать диск и изменить букву диска. Эффект копирования и перемещения сжатых папок и файлов.